Члены многодетных семей включены в категорию граждан, которые могут пользоваться услугами перевозки по субсидируемым маршрутам. Теперь правом предоставления специального субсидированного тарифа могут воспользоваться граждане, на имя которых оформлено удостоверение многодетной семьи. Это может быть мама многодетной семьи, либо отец, в случае, когда дети воспитываются только отцом. Здесь хотелось бы заострить внимание, потому что стоит отметить, что в перечень граждан Российской Федерации, которые пользуются субсидируемыми тарифами, входят именно члены многодетных семей, на имя которых оформлено удостоверение многодетной семьи. Причем оно должно быть действительным на момент авиаперелета. Также предусматриваются иные документы, которые подтверждают статус многодетной семьи, регламентированные нормативными правовыми актами субъектов Российской Федерации. Касательно нашей республики, свидетельство, точнее удостоверение многодетной семьи выдается либо многодетной матери, либо многодетному отцу, который воспитывает детей один. В авиакомпании «Якутия» также уточнили, что если ранее субсидировались перевозки, выполняемые в период с 1 марта по 1 декабря, то теперь субсидирование является круглогодичным. В первую очередь увеличилось количество перечня субсидируемых маршрутов авиаперевозок на Дальний Восток и в обратном направлении. Количество увеличилось с 73 до 152 маршрутов. В частности, авиакомпания «Якутия» выполняет авиаперелеты по 19 субсидируемым направлениям, в том числе 8 из них – это новые маршруты. Также стоит отметить, что теперь субсидирование является круглогодичным. Ранее можно было приобрести авиабилеты при условии совершения авиаперелета с 1 марта по 1 декабря. Сейчас это можно делать круглый год. Продажа субсидированных авиабилетов на 2019 год будет открыта не раньше середины декабря. Наталья Колесова, Андрей Секретов. Новый день.